Ночь темна, как камера обскура, дремлет население душа у высоких берегов Амура и на диком бреге Иртыша. На ходу слегка прикрыв рукой, спеши ты, откинув простыню, чтобы мне приснить тебе такое. Хочешь, я себя тебе присню. Знаю, что я не сню, с кому попало, редким выпадала эта честь. Денег я беру за это мало, у меня и так их много есть. Я в любом могу приснуться в виде, скажем, в виде снега и дождя. Или на коне горячем сидя, эскадрон летучий в бой ведя. Хочешь, стану юношей прекрасным, хочешь, благородным стариком, хочешь, сыром обернусь колбасным, а не хочешь, плавленым сырком. Или принявши образ чайной розы, у хафиза взятой на прокат, я вплыву в твои ночные грезы, источая дивный аромат. Я войду в твой сон морским прибоем, шаловливым солнечным лучом. Спи зубами, милая, к обоим, и не беспокойся ни о чем.